Бюджет на 2014 год стал основной темой обсуждения первого заседания контрольного комитета Государственного собрания Илтумен 5-го созыва. К проекту основного финансового документа у членов комитета возник ряд вопросов. В первую очередь депутаты указали на спорный момент. В будущем году 57% бюджетных расходов составят выплаты в фонд заработной платы. При этом, по прогнозам, ожидается снижение доходной части. Откуда найдем деньги на строительство дорог? Откуда найдем деньги на строительство социальных объектов? Откуда найдем деньги на социальные пособия и так далее? Откуда найдем деньги вообще на инвестиционные программы? Каким образом будет решаться сложившаяся ситуация, депутатам ответила министр экономики и промышленной политики республики Ольга Федорова. Предусмотрено, что до 30% этой суммы, необходимой для повышения заработной платы, должны быть изысканы за счет повышения эффективности бюджетных расходов и оптимизации. Поэтому такой план сформирован. У нас есть и работа, вот как вы сами говорили, активное внедрение аутсорсинга в бюджетных учреждениях. Это повышение эффективности в инвестиционных расходах, снижение стоимости строительства, стоимости 1 квадратного метра жилья и так далее. Поэтому это очень большой план, и мы предполагаем, что повышение заработной платы должно быть достигнуто в том числе за счет, в основном, вернее, за счет повышения эффективности бюджетных расходов. Вопросы у депутатов возникли и по налоговой политике. В условиях снижения темпов развития мировой экономики необходимо не допустить уход налогоплательщиков из республики. Сегодня крупные налогоплательщики малого и среднего бизнеса сегодня ищут наиболее удобные, законодательство позволяет, формы выплат. И есть определенный риск, и об этом сегодня говорилось, о том, что мы их будем терять. Мы будем их терять только по одной единственной причине. Им невыгодно в республике платить налоги. Такая тенденция сегодня среди малого бизнеса имеется уже. Есть ряд предприятий, которые сегодня ищут места, где встать на налоговый учет наиболее выгодно, чем в республике Саха-Якутия. Поэтому, я думаю, сегодня нужно будет правительству, ну и на совещаниях, наверное, с нашими фискальными органами, наверное, побеспокоиться об этой ситуации. Кроме этого, в ходе совещания была поднята тема неосвоенных бюджетных средств, общая сумма которых на 2013 год составляет порядка 8 миллиардов рублей. По мнению депутатов, подобное недопустимо. Основной причиной такой ситуации является несвоевременное предоставление выплат, из-за чего не остается достаточно времени для надлежащего применения средств. Контрольный комитет намерен вплотную заняться данной проблемой.